Этот год я начал с тревожного открытия. Я перестал читать. И знаете, что самое страшное? Раньше я мог проглатывать книги томами, а в 2024 году всего одна. Одна книга за год. И вот я в какой-то момент понял, либо я сейчас что-то меняю, либо мозг все окончательно растворяется в рилсах. Так я поставил себе челлендж, который неожиданно перевернул весь год. И сейчас, перед Новым годом, это, мне кажется, особенно важно, потому что, возможно, этот ролик тебе сможет дать тот самый стартовый пинок. Я, как и многие, любил читать. В детстве проглатывал томами, мечтал о приключениях, а потом взрослая жизнь, работа, дела, посмотрю одну серию. И вот к концу 2024 года я ловлю себя на мысли, что за целый год я осилил всего одну книгу. Пусть огромную, это была «Граф Монте-Кристо», но только одну. И это был тревожный звоночек. Я просто перестал читать. Я потерял ритм и понял, чтобы вернуть то самое удовольствие, нужен пинок. Да, тот самый, который мы сами себе даем, когда ставим челленджи. И я ставлю себе челлендж. Одну книгу в месяц. Так, стоп, не смеяться, знаю, что любители читать с десяток успевают за месяц осилить. Я решил поступательно подходить к вопросу, и, как оказалось, не зря. Раньше я читал только перед сном. Это идеальный способ вырубиться, 3 страницы и ты в ауте. Поэтому чтение одной книги растягивалось на месяцы, и, ясное дело, надо было ломать привычки. Первое, с чем пришлось попрощаться, это с Ютубом за завтраком. Да, я знаю, пища менее вкусная без фонового играющего видео. И, кстати, если ты сейчас ешь, приятного аппетита тебе. Но из-за этого Ютуба я понял, что трачу больше времени на выбор ролика, чем на сам завтрак. Хорошо, где еще чтение появилось? В дороге. Она реально стала ощущаться короче. Если бы я работал курьером, думаю, закрывал бы по 2 книги в месяц вообще вот так в легкую. А когда я открыл для себя аудиокниги, я буквально за день успел прослушать целую книгу, просто заменив музыку в наушниках на книги. И скажу вам, это было восхитительно. И вот небольшое секретное оружие, которое мне помогало ломать эти самые привычки. Каждый раз с утра нужно было заставить себя не включать YouTube, а открывать книгу. Или, например, выходя из дома, включать не мою волну в Яндексе, а аудиокнигу. Я использовал представление, какой я получу итог в конце. Тот самый список из 12 книг за год, которыми я поделюсь с вами. То есть да, это была моя мотивация, моя цель. Так как я веду свой телеграм-канал, мне было где делиться. Кстати, в нем я перечислил все книги, которые прочитал за этот год. Я знал, что у меня будет контент, желание поделиться итогами. Весь год мотивировало меня начать читать. Просто представляете, какой кайф вы получите, когда достигнете своей цели. Вот он и является ваш главный мотиватор, ваш рычажок, чтобы встать и начать действовать. Но давайте перейдем к плюсам, которые я получил, поставив этот челлендж, помимо того, что рассказываю вам о нем в этом видео. Самые неочевидные плюсы не связаны напрямую с чтением, но которые положительно повлияли за счет этого самого челленджа. Это детокс от быстрого контента. Мозг перестроился. После книги рилсы кажутся пустыми и раздражающими. Видео на ютубе подряд не поглощаешь, а ждешь только что-то интересное и большое. И я правда верю, что когда-нибудь человечество осознает вред маленького дофамина, как когда-то осознало, что добавлять наркотики в сироп от кашля – это плохая идея. Прокачка внимания. Усидчивость, которой не было. Теперь легче, например, работать над сложными задачами. Читать по много страниц действительно устраняет тебе вот этот СДВГшный фактор, когда нужно переключаться с задачи на задачу. Ну, то есть, если я могу читать книгу, следовательно, часок над задачей рабочей посидеть будет как будто бы несложно. Но не книгами едиными. Этот принцип один в месяц я начал невольно применять в других сферах. Раз уж я читаю, то можно и тут вы вольны подставить все, что угодно. К примеру, если я с утра почитал, получается, можно после чтения, например, не знаю, растяжкой заняться или жонглированием поупражняться и так далее. Кто-то это еще называет формированием привычек, пожалуй, к этому кому-то я и присоединюсь. Главный вывод этой части видео – челлендж – это не цель, это система, которая меняет твой образ жизни по умолчанию. Самые внимательные заметили, я говорю о чтении, но ни одной книги не упомянул. Все потому, что разборы этих книг я оставил в своем телеграм-канале, ссылка в описании, подписывайтесь. Ладно, это слишком в лоб, думаю, кому надо, тот без проблем найдет. А это видео о челленджах. Но честно, читать в удовольствие – это безусловно хорошо, но иногда это удовольствие приходит после некого усилия. Я весь год держал ритм именно благодаря челленджу. И да, иногда приходилось заставлять себя, но потом все равно кайфовал. И вот смотрите, что если заменить книгу на 1 пробежка в неделю, не обязательно марафон, 1 новый рецепт в месяц, 1 час на изучение языка в воскресенье, 1 звонок близкому, не сообщение. Суть в том, что мы боимся глобальных изменений, но 1 раз в день, в неделю, в месяц, это уже как будто не так страшно. Это как тренажер для силы воли, он создает ритм, а ритм рождает привычки, а привычка меняет тебя. Так стоит ли заставлять себя? Стоит ли иногда давать себе тот самый пинок, чтобы сдвинуть с мертвой точки?
Абсолютно да. Этот год научил меня главному. Любое начинание — это сначала сопротивление. Ты ленишься, ищешь оправдания, но как только ты делаешь первый шаг и входишь в этот ритм, появляется азарт, а потом и награда. Та самая радость открытия. Я находил книги, которые иначе никогда бы не взял в руки. Я открыл в себе способность доводить дело до конца, и это чувство бесценно. Сейчас, в преддверии Нового года, самое время спросить себя, а что станет твоей одной книгой в месяц в следующем году? Пусть это даже будет что-то маленькое. Не ради результата, а ради процесса. Ради того, чтобы доказать себе, ты человек, который может начать, да еще и достигнуть. Позволь себе попробовать, а в конце года расскажи свою историю. Уверен, она будет крутой. Предлагаю в комментариях поделиться своей целью, если не стесняетесь, а остальных поддержать тех, кто этой целью делится. И помните, не бойтесь открываться чему-то новому.